Всем привет! Хотел рассказать в этом видео, как у меня ехала кукуха, да, во время воздержания. Дело в том, что начиная воздерживаться, прежде чем описать свою ситуацию, которая у меня была, нужно воздерживаться так пустым, да, с пустой головой, не в плане незнания, а в плане освобождение эмоциональное, да, и мысленно. То есть не думая об этом, не позволять себе вытеснять лишние мысли, да, на воздержании. То есть не воздерживаться от секса-анонизма как принуждение и заставлять себя это делать. Это будет подсознательно откладываться сексуальное напряжение, которое будет очень сильно вредить здоровью. Я так начал воздерживаться неправильно, что позволял себе похоть, позволял смотреть себе порнографию. Это накапливалось, и я был вынужден сорваться из-за того, что были проблемы со здоровьем. Эти проблемы могут быть в том числе и в плане психики. Многие развращаются, прибегают более, скажем так, разнообразным в кавычках сексуальным предпочтениям. Не буду углубляться в подробности. У меня такое, к сожалению, было, но воздержание мне не дало вовремя остановиться. Дело в том, что когда мы подходим к этому фанатично, подходим к воздержанию с некой такой, с такими мыслями, как будто это словно таблетка от всех болезней, от всех наших проблем. Мы начинаем зависеть от этого, и это начинает управлять нами, управлять нашими мыслями, эмоциями, нашими желаниями. А если не управляет, то мы подавляем себе насильно это. То есть воздерживаются по нескольку лет даже, и некоторые есть такие подписчики. И при этом подавляют это желание. То есть они не используют, не трансформируют, не сублимируют, а просто подавляют. Психика, да, страдает из-за этого. Здоровье очень сильно также. И она вообще никакого эффекта воздержания само по собой не может влиять, да, в пользу, но и вредить очень сильно. И поэтому также влияет она на эгоистичность, да, когда мы возвышаем себя, да, также влияет плохо на нас. Меняемся, одеваем маску цинизма, да, возвышаемся над другими при помощи уверенности в себе. Ну и когда мы срываемся, мы вообще чувствуем себя ниже плинтуса. Это тоже как бы самоуничижение, самокопание вот это, да, тоже опускает нас очень сильно после воздержания, вот после срыва. И во время воздержания мы начинаем как-то зависеть от, появляется страх потери семени. То есть вот эти все моменты, здоровье, психика, да, зависимость от самого воздержания влияет на нашу кукуху. Нужно подходить к воздержанию не от последствий, да, не от тогда, когда прижмет жизнь, а когда мы уже осознали, что мы освободились и приняли все свои недостатки, да,
такие, какие у нас были во время анонизма. И спокойно, со спокойной душой, со спокойным подходом переходить к воздержанию. Но и не переходить рамки. Ведь многие воздержанцы, да, стали фанатичны в своем деле, пропагандируя эти вещи. Я не буду говорить их имена. Тот, кто здравомыслящий, поймет меня, какие именно каналы стали фанатичны и зависимы от этого. Но и также не давать себе, скажем так, забыться. Ведь на воздержании, от эффекта воздержания у нас появляется некая забычливость, как было плохо нам во время анонизма. По этому поводу мы позволяем себе мясную пищу, сладкую пищу, что влечет, позволяем себе смотреть на женщин, фантазии и так далее. И срываемся с легкостью. Нужна, знаете, некая грань, золотая середина, да, в этом деле. Так как чуть-чуть выйдя за рамки, да, здравого воздержания, да, повторюсь, это может как вредить, так и управлять тобой. Это энергия, это сама практика, сама по себе, ее влияние и ее сама сила этой энергии может нас разрушить, может свести нас с ума и так далее. Поэтому для этого нужно подходить пустым, подходить свободным, нейтральным, да, к этому. Не зависеть от потери семени, не зависеть от самого эффекта воздержания. Это обычная вещь, обычная, которая должна быть у каждого здравомыслящего и уважающего себя человека. На этом все. Что вы думаете по этому поводу? Пишите комментарии, ставьте лайки и увидимся.